Во-первых, я хочу сказать пару слов о себе. Um, ну, самое первое, что, знаете, мне как бы пришло в голову, когда я сидела, слушала предыдущие доклады, я люблю предвыборное время. За это время мы успеваем с вами пропихнуть достаточно много нужных для нас вещей. Поэтому я надеюсь, что все-таки мы перейдем в какой-то немножко другой режим работы и в период между выборами. Um, я являюсь собственником, руководителем рекламного агентства, одного из крупнейших на нашем рынке, но. Сегодня я буду говорить об инициативе, которую мы, в общем-то, сделали с несколькими предприятиями среднего бизнеса. Мы передали это письмо в рабочую группу в налоговую. Спасибо большое. Мы надеемся, что наши инициативы будут услышаны. Десять лет я занимаюсь собственным бизнесом. Плачу достаточно много налогов. Вот если можно перейти там на следующий слайд. Еще дальше. Отлично. Значит, порядка 19 миллионов налоговых сборов уплачено лично моей компании за последние три года. Я постоянно нахожусь в судебных делах с налоговой и буду, надеюсь, прекращать эту практику в будущем, но пока что так есть. Те предприятия, которые участвовали в разработке инициативы, о которых я говорю, это порядка 10 предприятий, совершенно разные сферы. Есть и IT, есть и поставщики обслуживающего оборудования, есть поставщики бумаги, есть рекламные агентства, есть пиар-агентства. В общем, мы постарались собрать максимально полный срез разных бизнесов и среднего бизнеса. К следующему слайду, если можно. Да, вот такая вот интересная статистика. По Европе в среднем 68% трудоспособного населения работает в среднем-малом бизнесе и порядка 58% ВВП генерируется этими предприятиями. У нас зарегистрированных предприятий около 90% относятся к среднему малому бизнесу. При этом порядка 30% населения работает в этих предприятиях, и всего лишь 10% ВВП мы генерируем. Может быть, я, может быть, я брала исключительно, исключительно публичные данные, которые находятся сейчас, да, которые не претендую на абсолютную истину. Для меня эти цифры были удивительными, но как бы так как есть. Теперь свою инициативу мы разделили на три компонента. Мы постарались собрать, что болит у среднего бизнеса, и разделили его на три таких основных блока ключевых. Это первое, сложившаяся практика, то есть то, что не отрегулировано никакими законодательными актами, а является лишь используемой практикой налоговой и прочими органами для влияния на средний бизнес. Второе – это проблемы в сфере налогообложения, наиболее ключевые болезненные вопросы. И третье – это то, что связано с администрированием налогов и упрощением ведения хозяйственной деятельности. В первую очередь хочу сказать о том, что я действительно восхищаюсь теми людьми, которые сейчас во власти пытаются очень многие вещи делать. И я действительно понимаю Министерство финансов, Министерство налогов, я бы, наверное, ну, не знаю, как велась я в этой ситуации. Но то, чего мы все сейчас ждем от вас, это ваша возможность взять на себя риски и рискнуть, наконец-то повести себя немножечко по-другому. Не так, как это было до сих пор. Со своей стороны я хочу сказать, что ну, как бы, средний бизнес, я уверена, приложит максимум усилий для того, чтобы с этой страной все было хорошо. Итак, если мы процесс, скажем, о сложившейся практике, первый пункт о, о том, что это требование налоговых органов от предприятий доплачивать налоги по косвенным обвинениям. Я сегодня задавала этот вопрос министру финансов, хочу сказать, что сейчас эта практика возобновилась, налоговые просят нас настойчиво доплатить налоги за предыдущие периоды. В случае, если мы настойчиво на эти просьбы не отвечаем, нас отключают от электронной системы подачи и регистрации налоговых накладных. Что это означает? Это означает, что наши клиенты не могут у себя провести такие расчеты, соответственно, они обязаны написать в налоговую жалобу, а дальше включается тот механизм, о котором говорил предыдущий докладчик, о том, что по заявлению физического и юридического лица идет внеплановая проверка. Вот я, например, 6 числа подключена Теперь дальше, это то, что касается, такая же приблизительно практика действует и на, при проверках, при наложении штрафов. Пройдя в прошлом году комплексную проверку, могу четко сказать, что в принципе, несмотря на то, что от нас запросили все документы, мы предоставили порядка 28 коробок с документами за отчетный период, эти документы никто не изучал, нам был поставлен процент от оборота, который мы должны заплатить, соответственно, мы платить отказались, Подали в суд, суд выиграл. Mm. Спасибо, судья. С yeah, yes, uh, uh, yeah. судьей mm. приходилось даже играть в электронные игрушки, для того, чтобы он убедился в том, что мы действительно пишем компьютерные игры в том числе. Вот, он потратил на нас 4 часа, поиграл, выиграл все. Судье не давали денег. Мы 4 часа сидели, общались, юрист, я, судья, прошли потом три инстанции, вторую инстанцию проиграли. А третью инстанцию опять выиграли. На третью уже, правда, не играли, выберу, ну, но, видимо. Может, давайте. Ну, теперь, самая, наверное, ключевая, следующая, если можно, слайд. Самая, наверное, ключевая болезненная проблема, это наши проблемы в налогообложении, которые хочу сказать, что, конечно... Амнистия это прекрасно, но если мы с вами не договоримся, как мы себя ведем на будущее, то никакая амнистия не спасет нас. Потому что одно дело договориться о том, что было в прошлом, другое дело совершенно решить, как мы будем жить дальше. Если бизнес не будет услышать, я вас уверяю в том, что мы сможем найти лазейки, по которым мы сможем дальше работать так, чтобы мы хотя бы не умерли. И ключевой вопрос для среднего бизнеса, я так считаю, это является все, тот же, все та же нагрузка на фонд заработной платы. Особенно для таких компаний сервисных, как та, в которой работаю я. Вот здесь, ой, что-то вы побежали очень быстро. Можно вернуться обратно? да? Вот здесь привезен расчет. Я недавно имела спор с главой налоговой администрации моего района, который доказывал мне, что мы платим 17% налогов, на, что 17% это нагрузка на фонд заработной платы. Эту табличку я, директор предприятия, которое есть финансовый отдел, бухгалтерия, знаю наизусть. Потому что с этим приходится сталкиваться все равно. Мне, как бизнесу, все равно, в какие отчисления идут эти налоги. Я знаю, что я плачу 69% налогов на заработную плату. Я знаю, что, дар законом предусмотрено, что часть этих налогов должна взиматься сотрудника, но мы все прекрасно знаем о том, как сотрудники воспринимают заработную плату, и они воспринимают ее исключительно как чистые деньги, полученные на руки. Это и есть та нагрузка, которую мы несем на сегодняшний момент. В сравнении с другими странами, ну, как бы мы Это богаче, чем Австрия, Швейцария и все остальные страны. Поэтому мы, опять же, я не являюсь специалистом в финансах и в налогах, еще раз повторю, но я считаю, что общая логика работает везде. Вот можно следующий слайд? Нет, не предыдущая, а следующий. Так. Мы попытались условно попытаться вычислить, какая норма должна быть нагрузки на заработную плату для того, чтобы сейчас бизнес вывел это из Мы прикинули благодаря общей логике о том, что это, э, этот, этот объем должен приблизительно равняться той экономии налогу на прибыль, которую мы получим потенциально, а может быть чуть-чуть превышать ее, никто не спорит с тем, что сейчас все могут нести немножко больше нагрузку налоговую. А у нас получилось ориентировочно 22%. Эти 2% это исключительно расчетным путем разработанные цифры благодаря банальной логике. Можно следующий слайд? Значит, теперь, поскольку я тоже пытаюсь представить себя на месте главы налоговой или министра финансов, я понимаю, что деньги брать откуда-то нужно, мы покопались, опять же, в публичной информации и нашли такие данные о том, что налоговая говорит о том, что порядка 70% руководителей предприятий сегодняшний день в Украине получают минимальную заработную плату. Мы все с вами понимаем, что это та заработная плата, которая фактически скрыта, потому что налоги на заработную плату не позволяют Нормально ее выплачивать. Поэтому мы попытались сделать прикидку, что будет, если наше государство снизит налоговую нагрузку, при этом мы начнем выводить зарплаты из тени. Мы допустили, что средняя заработная плата руководителей равняется 5000 гривен. И исходя из представленной нормы в 22%, провели расчет, сколько государство, насколько государство получит больше, чем те налоги, которые оно получает сейчас. Наш показатель 2,2%. 2,2% возрастут отчисления благодаря тому, что из тени будет выведена зарплата хотя бы частично. Если кого-то, ну, как бы, опять же, это расчет, базирующий на общей логике, базирующийся, готова предоставить, так сказать, все свои мысли. Ну и последний, последний можно сказать, следующий. Вот. Да, еще есть несколько замечаний, которые касаются, собственно, само, самого налогообложения. Это порядок начисления налоговых доходов для целей НДС. Это вообще какая-то наука, которая нормальному человеку, наверное, в нашей стране дается с трудом, потому что есть первое событие, есть второе событие, есть возможности, есть какие-то другие моменты. Значит, что хотелось бы сказать о том, что, на, ну, к моему удивлению, я узнала, что весь мир, например, живет без актов приема передачи, очень многих документов. Документов, которые на самом деле только запутывают ситуацию. Поэтому э, такие, такие акты существуют у нас и в России, вот, из тех найденных нами, вот, так сказать, стран. Поэтому э, есть общепринятая практика, есть счет фактура, есть договоренность между предприятиями, и, собственно, это и должно являться основанием. Можно дальше? Все что касается третьего блока упрощения, упрощения административных налогов и обведения хозяйственной деятельности я уже сделала более краткой выжимкой я буду перечислять давать будет буквально один комментарий для того чтобы не сильно задерживать Итак подтверждение расходов на оплату услуг дополнительными документами кроме обязательных первичных документов еще раз повторюсь что например для того чтобы доказать что я произвожу какую-то услугу, я должна, кроме э, первичных документов договора, акта, э, акта приема передачи, технического регламента, технического задания, принт скринов, подавать вот такие отчеты о том, что я делаю. То есть у меня отчетные документы на одну сделку, но ну, могут где-то быть там, не знаю, там 150-160-100. Поберегите природу, пожалуйста. Ну честно, мне вот реально больно. <связано> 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 ящики с документами, ну, не знаю, где они их хранят. Следующее. Это требование налоговых органов о предоставлении доказательств связи командировки с производственной необходимостью. Я не могу поехать в командировку просто на форум. Я не могу поехать в командировку для того, чтобы переговорить со своими партнерами. Я должна требовать от них массы документов. Особенно это изумляет партнеров в Европе, к которым мы так стремимся. И поэтому, да, то есть поставьте печать, покажите э, посадочный талон, то есть подозревается, что я куплю билет, например, за тысячу долларов и не полечу на зло налоговый, для того, чтобы списать это, э, так сказать, на свои расходы и таким образом обмануть государство. Штрафы и лишения предприятия кредита по НДС в связи с неточностями, допущенными в нумерации налоговых накладных. Нумерации налоговых накладных. Вот. Ну, как бы я думаю, что комментарии здесь излишны. Вообще, это удивительная система того, что у тебя есть номер налоговой накладной, а потом есть номер регистрации налоговой накладной, которую если ты не зарегистрировал, то ну, короче, не знаю. У меня даже слов нет в этом случае. Возможность отказа в, при, в принятии декларации налоговыми органами с убытками и отрицательным значением НДС. Проблема всем известна, да, такие отчеты не принимаются для того чтобы сдать их нужно я не знаю пройти крым рым, и рым. Вот. но в результате мы все завышаем свои показатели лишь для того чтобы то есть моделируем свои показатели лишь для того чтобы сдать налоговую накладную не буду говорить уже вообще о проблемах которые связаны например с поставками которые приходятся на один период это вообще то есть несмотря на то что у нас есть строка в налоговых при подаче отчета строка которая подразумевает переднос, Негативного НДС на следующий период, такие документы в налоговую не принимаются. Неоднозначность налоговой законодательной базы. Да, база у нас сложная, запутанная, совершенно неоднозначная. При этом каждый раз, когда ты обращаешься в налоговую за разъяснением, для того, чтобы понимать, как себя вести, ты получаешь совершенно прекрасный ответ. Читайте налоговое законодательство. Я читать умею. Но если я не понимаю, я прошу мне разъяснить. Это говорит только о том, что никто не готов принимать на себя решение за ответственность за решение о том, как вести себя в той или иной ситуации. Поэтому чаще всего это просто бесполезное обращение. Либерализация валютного контроля. Я не говорю о там, полностью валютном контроле, я говорю о каких-то таких совершенно смешных случаях. Например, когда ты получаешь доход в валюте, при этом с тебя банк снимает комиссию за перечисление, и государство тут же начисляет на тебя штраф, потому что оно недополучило валютную выручку, потому что к тебе пришло на 16 долларов меньше. И таких вот мелочей, лазеев, которые существуют, просто сумасшедшее количество. Ну и последнее, переводы договоров и других коммерческих документов для налоговых органов. Как бы Опять же, все связано с Европой, все связано с тем, что мы идем в европейский рынок. И я считаю, что если налоговые нужны какие-то дополнительные документы или другим проверяющим органам э, на других языках, простите, это проблема самих государственных органов, я не обязана оплачивать эту работу. <плодисменты> ну, и последний, последний слайд. Я хочу сказать, что я со своей стороны э, готова нести все риски. Я готова создавать рабочие места. У меня в штате 35 женщин, находящихся в декрете, 14 инвалидов. Я стараюсь выполнять требования, которые существуют в этой стране. Но если в ближайшее время не будет объявлено, хотя бы объявлено с понятными сроками, с прозрачными правилами о том, как мы себя ведем, но у нас с вами есть три выхода. Первое – закрываться, второе – продолжать всем делать вид, что никто никого не обманывает. Третье – выезжать из этой страны. Спасибо большое. Алина Евгеньевна, спасибо вам огромное. Есть еще четвертый выход, который я вам предлагаю. Я не зря попросила вас выступить с этим выступлением, потому что я очень изучала ваши материалы. Вы, я думаю, многие заметили, что у нас немного другой качественный уровень разговора идет на форуме и мелкие вопросы. Мы смотрим уже э, фундаментально, как идти. Алина Гейна, я вам предлагаю стать моим позаштатным радником и возглавить это направление. Принимаете? Я принимаю, только разу, я не финансовый сотрудник. А не надо финансовый, нам нужно характер. Хорошо. Спасибо. Хорошо.